И, друзья, с этих 3 способов я пополнил 131 рублей почти. Я, друзья, только 1-2 часа поработал. Если вы хотите так что подписывайтесь. Ну и мы начинаем. Всем привет! Вы на канале Play Money, способ заработка. И сегодня, друзья, я вам покажу 3 способа заработка, которые можно пополнить на Kiwi кошелек. Я надеюсь, друзья, что вы подпишитесь на канал, поставите лайк, ну и напишите комментарий, какое мне еще приложение из этих проверить. Ну и мы погнали. Первое приложение, друзья, эпическая история монстров. Тут вы, друзья, кликаете по монстрам, за каждый клик вам дают по одной монете. Но на некоторых монстров нельзя, друзья, не дают просто, потому что у них защита стоит. Вот кликаете, и, друзья, плюс 4 к одному клику. Хотите, если получить, тогда вы просматриваете всю рекламу. Сейчас мы посмотрим. Все, друзья, на полном пассивном капу 300, ну и 15 за каждый клик. И вот, друзья. И, друзья, вы спросите, а почему у тебя 300, а не 100 капает? Потому что, друзья, я улучшил на x3 на 30 секунд, и он у меня, друзья, 4 минуты может кликать. Так что, если кто-то не посмотрел мои ролики, 2, так что загляните на мой канал и посмотрите 2 ролика. И вот, друзья, 10 миллионов минимальный вывод — это 400 рублей, которые можно сделать за 4 дня работы. Это вообще легко. И тут, друзья, запрещено автокликеры и использовать без интернета, ну и кликайте разрешено. А если пассивно зарабатывать, тогда запрещено. Тут еще есть магазины. Я вам не рекомендую покупать, потому что это бесполезная трата времени. И тут, друзья, даже вывод ограничен, скорее всего. Вывод только 1-2 раза можно, если я не ошибаюсь. Второй заработок — это, друзья, у нас этот Aurum. Тут, друзья, вы скачиваете приложение. Давайте мы сейчас зайдем. И вот, друзья, смотрите, вы переходите на Play Market, и у вас забрасывается. И, друзья, за задание платят 4 рубля в среднем. Вот, друзья, у меня уже установка приложения. Ждем, как установится. Потому что, и вы спросите, почему у тебя другое задание? Потому что, друзья, я не нашел это задание, потому что у меня не поддерживает, скорее всего, телефон. Вот, друзья, это приложение я взял. Давайте сейчас, друзья, мы запустим это приложение. И нам заплатят 4 рубля. Сразу можно 1 секунду поддержали, можно выйти сразу. И вот, друзья, через день у вас автоматически 4 рубля пополнится. Вы, главное, 24 часа не удаляйте приложение, и все. Это, друзья, вообще быстрый заработок. Кайфовый даже, можно сказать. И, друзья, вывод можно на телефон, на Kiwi от 15 рублей. Также, друзья, вот так. И, друзья, вывод моментальный почти от 1 до 2 дней. До 2 дней. И тут, друзья, есть активные задания. А мы переходим к третьему. Третий, друзья, способ заработка — это у нас соцпаблик. И тут, друзья, вы выполняете задания различных разработчиков, которые они составляют задания. Вот, например, флирт. Чё? Ладно. Фильтры, вот, допустим, друзья, смотрите. Я выбрал приложение, вы смотрите, просто скачивайте приложение 6 рублей. Оставляйте отзыв 4 рубля. Вот, например, установить с Google Play 10 рублей, 2 рубля, 12 рублей, 10. Таких приложений очень много, вы можете реально зарабатывать 50-100 рублей, друзья, в час. И если хотите, я, друзья, проверю это приложение. И, друзья, вывод, друзья, тут на Kiwi кошелек, на PR и на WebMoney от 11 рублей. Что есть, можно за одно задание, в принципе, сделать. Ну, максимум за 2 задания. И, друзья, это тоже лучший заработок по мне. Спасибо за просмотр, ставьте лайк авансом, подписывайтесь на канал, чтобы не пропускать новые видео про заработок на телефоне.
И, друзья, не забывайте писать в комментарии, оставлять колокольчик. И, друзья, надеюсь, кто меня посмотрит, подпишется. Надеюсь, вы, друзья, подписались, все сделали, молодцы. А с вами был Play Money, способ заработка. Всем удачи в заработке, всем пока.